Обзор сигнализации водный страж А Light. Такой компактный контроллер сам. Все провода промаркированы. Брелок управления. Здесь гарантия, инструкция по эксплуатации, инструкция по установке, также инструкция по брелку, как им пользоваться. В этом комплекте в лайте идет сирена, громкая звуковая. Коннектор привязи, который крепится к самому контроллеру. А вот этот блок устанавливается на кузов, к которому подключается охранный кабель. В этом комплекте он 10 метров. Такой комплект.